Хеллоу, хеллоу, мои милые и любимые друзья. У меня новая операция. Окей, ну, ребят, я знаю, что видео не было долго, просто я болела. Болею. Пошли, теперь мы сейчас в месте. Блин, я не знаю, секунду. Видео не было, потому что, просто потому что я болела, и мне было плохо. И, ребят, и сегодня я хочу вам показать свою косметику. Первое из косметики у меня из косметики из этой у меня появились вот такой вот кремчик. Ой. Это вот такой вот кремчик. Это крем для рук. Вообще это этот. Ребят, я стрелка. называется это? Называется лощью. Для рук у меня еще вот такой вот есть. <реклама> а, это клубничный поцелуй. И вот такой вот лосьон, но это фреш. Апельсиновый фреш, но вообще это спрей для лица и тела. Вот, от него я буду пахнуть апельсинками. А вот этого... Вот от этого я буду пахнуть. Ой. Просто приятно буду пахнуть. Кстати, ребят, я этот лосьон буду, наверное, летом наносить, когда буду... Мать, я буду снимать видео, и вот это вот у меня будет нанесено на кожу. Но это не будет видно. И у меня вот это вот миссия появилась, мне это мама дарила на первый день в школе. Поэтому это вот уже почти заканчивается. Вот. А, Ребята, у меня есть еще пища, пища. Винкс. Я ненавижу Винкс, но у меня есть косметика Винкс. У меня есть два обалеска. Сейчас, секунду, ребят. Мне нужно переместиться кое-куда, потому что у меня телефон сел. Ребята, ребят, я вернулась. Просто, блин, мне телефон сел, у меня было 5%. и, а, и мне кажется его поставить на да И дальше у меня вот появилось это, вот такие вот духи, их, тро... их три, трое духов, три духи, они были вот такого вот, штуки, дырюки, дырюки. Ну, так это не ребятка похоже ага смотрите Ой. <связывая> вот сани было я не знаю как правильно говорить напишите комментарии комменты Коменты... <связывая> <связывая> а, в общем напишите комменты мне как-то Творится они были кокции. Потом у меня появилось кое-что. Hello Kitty, сама Hello Kitty. Я люблю Hello Kitty. Господи. У меня еще есть штаны Hellow Kitty. У меня есть сумка Hello Kitty, но она у Баб. Блин, она не а -а -а -а. <плеснавренно> да? Я не знаю, что у меня еще есть. И у меня духи появились, вот такие вот Хэллоу на 8 марта, они вот такие вот няшные. Я грыжу ногти? А, нет, я не ногти грыжу. Ребят, отгадайте еще, это, кстати, мне на 8 марта подарили. Ребят, отгадайте загадку. Ребят, задайте, кстати, загадку. Я? Я. Водитель автобуса. Да? И мой автобус делает три станции. На первой станции вошло четыре человека. На второй два. Вопро... Э, а на третьей все вышли. Вопрос, какого цвета глаза у, ну, у водителя автобуса? Я сказала, поезд... Я, если я сказала в начале поезда, значит автобус вообще. Я увидел автобус. До да какого цвета? М -м -м, пишите в комментариях. А, кстати, я, наверное, сегодня же буду еще одно видео выпускать. Там я буду показывать, что мне подарили на 8 марта. Ладно, всем. Бай-бай-бай. друзья у меня новая привет окей okay. uh, ребят я знаю что видео не было долго просто я болела болею Пошли теперь мешать. блин я не знаю секунду видео не было потому что просто потому что я болела и мне было плохо и ребят и сегодня я хочу вам показать свою косметику Hello Kitty. Первое из косметики у меня из косметики из этой у меня появились вот такой вот кремчик. Ой. Это вот такой вот кремчик. Это крем для рук. Вообще это этот. Подождите. Ребят, я стрелок, как называется это, называется лосью. Для рук у меня еще вот такой вот лосин есть. А, это клубничный поцелуй. И вот такой вот лосьон, но это фреш. Апельсиновый фреш, но вообще это спрей для лица и тела. Вот, от него я буду пахнуть апельсинками от этого... Кубикой. Вот от этого я буду пахнуть. Ой. Просто приятно буду пахнуть. Кстати, ребят, я этот лосьон буду, наверное, летом наносить, когда буду ходить, Я буду снимать видео, и вот это вот буду. у меня будет нанесено на кожу, но это не будет видно. И у меня вот это вот месяц появилась. мне это мама дарила на первый день в школе, Поэтому это вот уже почти заканчивается. Вот. А, Ребята, у меня есть... Еще вещь Винкс. Я ненавижу Винкс, но у меня есть косметика Винкс. У меня есть... два Оболезка. Сейчас, секунду, ребят. Мне нужно переместиться куда-куда, потому что у меня телефон сел. А, ребят, я вернулась. Просто, блин, у меня телефон сел, у меня было 5%, и, а, и мне пришлось его поставить на заряд. Да-да. И дальше у меня вот появилось это вот а, такие вот духи. Их, тро, их три. Трое духов. Три духи. А, они были вот такого вот штуки. дымки. Ребятка, так похоже мой. Ага. Смотрите. Ой, не могу. Вот, сани. Тройков было. Я не знаю, как правильно говорить. Напишите комментарии. комменты В общем, напишите комменты мне. Как-то говорится, они были так Потом у меня появилось кое-что. Hello Kitty, сама Hello Kitty. Я люблю Hello Kitty, господи. У меня еще и штаны Hello Kitty, у меня и сон Hello Kitty, но она у Баб. Блин, ну она игрушечная а... Мило, да? Я не знаю, что у меня еще есть. И у меня духи появились. Вот такие вот халукити на 8 марта. Они вот такие вот няшные. Я грыжу ногти. А, нет, я не ногти грыжу. Ребят, отгадайте еще... Это, кстати, мне 8 марта подарили. Ребят, отгадайте загадку. Ребят, дайте кстати, загадку. Я, я водитель автобуса. Да? И мой автобус делает три станции. На первой станции вошло четыре человека, на второй два. Вопрос. Э, а, на третьей все вышли. Вопрос, какого цвета глаза у, ну, у водителя автобуса? Я сказал поезд. Если, если я сказал в начале поезда, значит автобусы вообще. Я увидел автобус. Да какого цвета? М -м -м, пишите это в комментариях. А, кстати, я, наверное, сегодня же буду еще одно видео выпускать. Там я буду показывать, что мне подарили на 8 марта. Ладно, всем. Бай-бай-бай.